Всем привет! Весна в самом разгаре, и сейчас самое время, чтобы приступить к генеральной чистке котла. В нашем ассортименте есть большое количество средств, которые будут служить вам очень хорошим помощником. И сейчас расскажу поподробнее о каждом в отдельности. С чего же начать? Если вы уже пользовались порошком для чистки дымохода Hansa, тогда, думаю, нет смысла рассказывать о том, какой принцип его действия. Самое главное, что это средство очень хорошо зарекомендовало себя среди наших клиентов. А для тех, кто еще не в курсе, рассказываем. Порошок представляет собой смесь кристаллов, которые вступают в химическую реакцию с сажей и с налетом на стенках дымохода и котла. В процессе горения происходит химическая реакция. Смолы расщепляются, часть выбрасывается через дымовую трубу, а более крупные осыпаются и сгорают. Применять его очень просто. На банке указана инструкция. Выбирайте тип отопительного прибора и выбирайте нужную дозировку. Если вы сомневаетесь, но хотите попробовать, у нас есть баночки по 500 грамм. Второе средство – это витамины для твердого топлива. В чем же отличие порошка от витамин? Средство подойдет вам, если у вас топливо плохого качества. Например, вы используете уголь, который по своей структуре достаточно жирный, либо в нем большое количество летучих веществ. Витамины помогают улучшить качество горения топлива. И на выходе, то есть вы будете получать не черный густой дым, который будет беспокоить ваших соседей, а обычный белый, без посторонних запахов, там, примесей. Самый идеальный вариант – это использовать оба средства. Первое – это витамины, которые будут улучшать качество горения вашего топлива, и порошок для чистки, который помогает убрать сажу, удалить налет как с котла, так и со стенок дымохода. А теперь к новинкам. Если у вас есть баня, либо вы используете обычную печь, а не котел, очень хорошее средство – это полено-трубочист. Во время горения полена выделяются активные вещества, которые прикрепляются к внешним стенкам трубы и устраняют сажу. Полено-трубочист можно использовать всего лишь раз в месяц, так как его очищающий эффект сохраняется в течение нескольких недель. Для стеклянных поверхностей каминов у нас появились двусторонние губки. Каждая из поверхностей очень бережно очищает от сажи и при этом не оставляет царапин. В дополнение к ней можно использовать очиститель, также для каминных стекол. Очень хорошо два эти средства работают в паре, пена не стекает по стеклу и также не оставляет царапины, никак не повреждает поверхность. Если у вас остались вопросы или у вас есть опыт, которым вы можете поделиться, пишите нам в комментариях, мы с удовольствием обсудим.